память воздвиг себе иной, постылому столетию спиной, любви своей потерянной лицом, и грудь велосипедным колесом, а ягодицы к морю полуправ. Какой не окружай меня ландшафт, чего бы ни пришлось мне извинять, я облик свой не стану изменять. Мне высота и поза та мила, меня туда усталость вознесла. Ты, муза, не вини меня за то, рассудок мой теперь как решено, а не богами налитый сосуд. Пускай меня низвергнут и снесут, пускай самоуправствие меня, пускай меня разрушат, расценят, в стране большой, как на радость детворе, из гипсового бюста во дворе, сквозь белые незрячие глаза, струей воды ударил в небеса. Воротишься на родину, ну что ж, веди, кому теперь ты нужен, кому теперь друзья ты попадешь. Воротишься, купи себе на ужин какого-нибудь сладкого вина, смотри в окно и думай немного, во всем твоя, одна твоя вина, и хорошо, спасибо. Как хорошо, что некому винить, как хорошо, что ты никем не связан, как хорошо, что до смерти любить тебя никто на свете не обязан, как хорошо, что никогда во тьму ничья рука тебя не провожала, как хорошо на свете одному идти пешком с шумящего вокзала, как хорошо на родину спеша поймать себя в словах неоткровенных, и вдруг понять, как медленно душа заботится о новых переменах. Это 61-й год.